Всем добрый вечер. К вашему вниманию хочу представить свой стих, который, который я написал, чувствуя большую любовь. При этом я обидел свою девушку и прошу у нее прощения. Итак, стих «Прости». Прости меня за те слова которых больше не вернуть, а так хотелось. Прости за все, за муки и, может быть, за радость. Прости за взгляд, который полон мысли, в нем страх и сверхъестественные чувства, в нем жаль и сразу же влечение и нежность, та, которой ты желаешь. Еще прости за шесть ночей, дай Бог, чтобы было их побольше, не за прекрасное прости, прости за все, за все, что было, за все, что было, но не так. Прости меня за то, что я такой, что сердце бьется, а губы жаждут поцелуев. Нет, не любых, а лишь твоих. Прости за все, за муки и, может быть, за радость. Прости, прости. Ваши аплодисменты, друзья.